Сегодня мы в гостях у Жанны Федоровны и Олега Семеновича. Эти неугомонные, талантливые люди знакомы нам по их активному участию в конкурсе пчеловодов. И не только. Их можно всегда увидеть на различных мероприятиях, на которых Жанна и Олег представляют свою пчелопродукцию с творческим, неординарным подходом. И самое главное, что они всегда работают над своими творческими проектами вместе, не разделяя обязанности. Вот и в конкурсе ремесленников они сообща приняли решение об участии. И, конечно, их выбор не случайно пал на номинацию «Идея для пчелки». Жанна Федоровна, расскажите о себе, о своих увлечениях, образовании. Наверняка оно вам помогает в реализации идей, но и своих творческих планов. Пожалуйста. Начну с того, что я по жизни всегда была немножко творческой личностью, несмотря на то, что образование у меня экономическое. По первому образованию я финансист, по второму образованию я экономист. Так сложилась жизнь, наверное, о чем я абсолютно не жалею. С 2012 года я оставила государственную работу и занялась вместе, можно сказать, с мужем именно тем, чем мы сегодня занимаемся. То есть пчеловодством и, у нас еще есть, так сказать, свиноводство. Скажу об образовании. Значит, очень много мне дало в жизни именно образование. Наверное, если бы я не закончила свои вузы, то, наверное, ничего этого бы не было, потому что творческий процесс требует и образования, это точно. Почему, так сказать, я ушла с государственной работы? Потому что 3 детей. Работала я на должности, и очень мало им уделялось внимания. А начался процесс поступления. То есть в 2012 году первым поступала у нас старшая дочка Лена, в 2013 году поступала у нас Катя, и в 2014 году в 8 класс Витебского кадетского училища поступил самый меньший сын. Ему больше всех нужно было уделять внимание, потому что мы ездили за ним в Витебск, нужно было забирать, привозить, потому что еще несовершеннолетний. Повторюсь, о чем абсолютно не жалею. Дети поступили в хорошие вузы, в хорошие учебные заведения, закончили их успешно, работают на хороших сегодня должностях. Сын поступил еще после Витебского кадетского училища в Санкт-Петербург, в военную академию. На данном этапе он учится там еще. В общем-то, я в этом отношении счастлива. Но так как, так сказать, детей-то надо было содержать, надо было их учить, значит, мы занялись, скажем так, скорее всего, подсобным хозяйством. Оно нам помогало всегда. То есть мы всегда нормально жили, мы могли обеспечить своих детей продуктами, это самое главное. Были у нас и финансы в этом смысле. Мы не ленились, мы работали. Скажу так, что я, благодаря, так сказать, судьбе, в 40 лет изменилась моя жизнь. Мы познакомились, так сказать, с моим мужем теперешним. В 40 лет, именно в 40 лет я вышла за него замуж. И тоже счастлива, собственно говоря. Поэтому не бойтесь менять свою жизнь в любом возрасте. Что еще можно сказать? То есть, да, когда познакомилась с мужем, соответственно, отсюда и, занялась. Началась хозяйственная деятельность. Пчеловодством. То есть изначально я очень боялась, потому что я аллергик, они меня кусали, они меня везде находили, они надо мной издевались как хотели. Но я человек терпеливый, поэтому, собственно говоря, смирилась. Где-то помог мне и супруг в этом, он поменял этих злых пчелок на хороших, добрых, таких отзывчивых, они меня полюбили. И сегодня мы с ними, так сказать, живем, радуемся. И процветаем, дружим. Благодаря пчелкам появились все наши дальнейшие идеи. Может, что супруг скажет. Да, Олег Семенович, попросим вас продолжить разговор. В принципе, да, благодаря пчелам и появляются те идеи, те продукты, которые, у нас, нетрадиционно, что ли. Пока еще люди, многие не знают, что это, приходится объяснять, рассказывать. Новые на следующий год у нас тут есть наметки на новый продукт.
пчеловодству. Опять же, ну, как будет происходить, это еще, ну, увидим. И все будет хорошо. Всё, да, должно быть все хорошо. Ну, Олег Семенович, мы видим такие чудесные работы, и я уже говорила о том, что вы всегда делаете все вместе, и на ярмарках вы всегда выступаете вместе. И помню, что в разговоре с вами, когда вы участвовали в конкурсе пчеловодства, вы сказали, что не я только один пчеловод, и Жанна Федоровна, она тоже пчеловод, поэтому всегда говорите о нас, о двоих, что мы пчеловоды, да, как-то ну, вот это конечно. прозвучало. И вот это... Продукт, который вот сейчас вы показываете, ремесленной, скажем, деятельности, это ваш тоже сообща продукт? Да, потому что, ну, вот деревянные изделия, ну, это уже как бы по моей части, а все остальное украшение, это уже Жанна тут творила, скажем так, по ночам. Ну, тут немножко я уже встряну, немножко извини, расскажу, значит. У нас идеи рождаются вот буквально, я не знаю, то есть на ходу, причем моментально. И никогда не было такого, что нет, не хочу, не буду, там все. Вот родится какая-то мысль, что надо, спрашивают. Я говорю, ну вот ящик, там все такое. Поехала, сразу размеры, все. И муж там, ну, день работает, привозит, никаких нет вопросов. То есть вот то, что надо, понимаете, вот как-то идеи наши, но всегда и мысли, все совпадает. Ну, есть в этом задумки смысле. другие, тут они как бы стандарт такой, только по размерам разные. Это у нас, начало, у нас скажем есть так, другие. это Ну вот начало. тут, когда освещали мед в церковь, я вот деревянный, из суков вот таких обычные, дрова лежали, куча дров. Ну вот эти сувенирные, скажем так, работы в этом году впервые вы представили, да? Да, натолкнула нас тут тоже идея такая, ну, подарили тут нашей дочери Дочка. цветы. А почему бы вот подобное что-то не использовать в продаже? В качестве подарка для Да. приобретения. То есть правда? вот этот Подарочный ящичек, он набор. другой, но побольше, там все такое. И вот сразу родилась мысль, что можно использовать Давайте попробуем. деревянные. Именно деревянные, не там какие-то вот картоновые. Экологически, правда? Экологически, да, чисто это все. Вот. Но это процесс настолько, понимаете, вот я повторяюсь, Захватывает. творческий, захватывающий. Наверное, дня 3. Первый подарок я делала сложно, подарочный набор. Наверное, часа 4. Что-то я крутила, мне не получалось. А второй так уже чуть-чуть веселее. Вот. Тем более, они все разные, я не повторяюсь. А потом, как их муж смеется, торкнула, говорит, я по ночам вставала в часа 3-4, и я буквально подарок за подарком, то есть вот набор за набором я делала, только шуршу там все это. И настолько стало получаться, то есть идеи сами приходили, это не каждый день будет, это, это надо момент ловить, чтобы вот это на самом деле пришло. Ну, еще, как говорится, работа, она сама подсказывает Вот. потом, что надо и как надо. Правильно. И руки сделать. совсем по-другому слушаются, ну, то есть это надо, да. Я сейчас абсолютно понимаю творческих людей, когда говорят, ну, вот не тот день, не там это. Это Влияет, да? Это влияет, очень-очень влияет. время суток, и время погода, и суток, настроение. Да, настроение, да. Должен быть кураж, потому что это вот все творчество обязательно, без этого никак нельзя. Должно быть сделано с душой, С душой. любовью. Абсолютно все с душой. Потому что все наши ноу-хау, все наши какие-то идеи, это все от души, это все, ну вот, даже не могу вам передать, потому что мы даже когда участвуем во всех мероприятиях, мы настолько выкладываемся, и с населением, когда работаем, мы с удовольствием, вот это вот я говорю, объясняешь, рассказываешь, что все не тупо, там мы стоим за прилавком, мы всегда работаем с населением, это такая идет выкладка, иногда восстанавливаю сутки даже, потому что выкладываешься вот, ну, для этого мы, собственно говоря, и работаем, и населению нравится, некоторые просто поговорить приходят, вот так это все. Да, очень много, куда мы приезжаем, вот, уже есть и друзья, уже есть и знакомые, нас любят, может быть, поэтому, собственно говоря, мы всегда открыты к любым беседам, к любым разговорам, и звонят, и помогаем, то есть, ну, в этом смысле у нас энергии хватает. Вот. А изделия вот эти вот все, ну, они в принципе, ну, как бы не повторяются. Так же, как и продукты, которые в этих изделиях находятся. Мед, он тоже каждый год разный, с разных этих самых. И вот, допустим, этот вот такой же ящик, его можно сделать похожим. Но такой же его не сделаешь, потому что сучок не там будет, не это. Все равно оно будет, скажем, индивидуальное каждому.
И цветовая гамма так меняется. Обязательно. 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 И контрасты идут, то есть, чтобы оно было, ну, понимаете, когда мы приезжаем куда-то, пользуется спросом почему-то первый, который вытягиваешь подарок, вот когда разгружаемся, и приходит организатор, ой, мне вот этот вот оставьте, я сейчас приду заберу. Это вот, видите, какой первый увидел, в какой город не приезжаем, у нас этот же организатор приходит. В Полоцке такая же, вот одна, и в Шарковщине. В Шарковщине, то есть везде, вот, понимаете, вот бросаются в глаза первый, вот. Ну, как бы пользуются спросом в том смысле, что таких нет. Идея родилась сама по себе. Вот, и, ну, что-нибудь еще придумаем обязательно. У нас есть идеи на следующий год. Есть, да. Есть идеи, мы это все В процессе реализуем. все это увидите, Это и всё вы реализуем. увидите на будущих Вот, мероприятиях. Это все еще будет. То есть мы не останавливаемся. Пока озвучивать не будем. Не будем. Мы любим Пускай это будет сюрпризы. секретом. Мы любим секреты, мы любим сюрпризы. То есть будем радовать еще. Ну, все я это думаю. увидят, мы скрывать не будем, что Да. это и как это будет выглядеть. Это здорово. Вы с такой любовью говорили о своих детях, о том, сколько вы в них вложили. А вот как дети относятся вот к вашему творчеству? Какие вот они принимают участие? Может, они тоже уже какие-то подарки для вас делают? Ну, Подарки делают. подарки они делают, но участие как бы принять они и Они рады, далеко. и когда они здесь, вот в частности, наверное, больше всего сын бывает. Да, да. Ну вот он там старается по времени, он за этот месяц он не знает, что первое надо схватить, где, и это надо, и это надо, чем нам помочь. надо чем помочь, и вроде как бы и не успевает, и отдохнуть же ж надо, сами понимаете, что это ж дело молодое. Военная служба, во-первых, Ну, это и мы очень тут тяжело. особо его не это самое. Но они, да, рады, они радуются этим нашим покупкам, тем по инвентарю. Вот дочке позвоним, препараты она нам купила для пчел с Москвы. Да, купила нам большой, ну так сказать, сделала большой нам подарок, потому что у нас, собственно говоря, вот 12 декабря день рождения у меня, и в этот день, я говорю, в 40 лет мы расписались, поэтому у нас двойной праздник. По этому поводу дочка нам скутер, собственно говоря, и приобрела, вот, и переправила Это нам хороший сюда. Мы его подарок. уже испробовали, нам понравилось, мы довольны, мы счастливы, то есть большое ей спасибо. Сын тоже нам купил, собственно говоря, когда мы купили новую медогонку, мы заказали ему, опять же, и, ну, как бы, дополнительное оборудование, то есть на случай там Поломки, поломки там, или что-то, двигатель, набор, двигатель. ремень, Он там, нам пульт. привез, и мы пытались ему возврать, нет, это вам подарок, то есть деньги он с нас не взял. Вот, как бы, ну, они любят нам тоже делать, они свой очень вклад любят нам вносят делать в общее подарки. дело. Обязательно. Потому что мы, ну, честно говоря, они, да, это ощущали, мы никогда им ничего не жалели, мы в них очень много вкладывали любви, внимания тоже очень много, потому что, почему, говорю, ушла с работы, если что-то кому-то нужна была помощь, мы все бросали и мы ехали, то есть Невзирая ни на важно что, ни на расстояние, погоду, ни мы на в Питер расстояние. съездили к сыну, то есть все, неважно, несмотря на расстояние, дочка отрабатывала старшая в Рогачеве, это было тоже далеко, мы туда ездили, мы все помогали, то есть мы в этом смысле, то есть, ну, в детей вкладывали всю свою любовь. Поэтому отдача есть однозначно, в этом смысле мы говорим, мы счастливы, потому что дети хорошие, очень хорошие дети у нас, вот. Будет и- кому передать свое ремесло, скажем Ну, так. ремесло, да, но только единственное, что вот двое детей в России, дочка в Москве, сын в Питере, и самая старшая дочка в Минске у нас работает, тоже в ветаптеке, крупная такой ветсеть. Вот. Ну, слава богу, все более-менее пока устроены, и, ну, что можно сказать, мы рады, мы счастливы. Ну Всё. что, Жанна Федоровна, Олег Семенович, мы очень рады, что у нас на Лубочине есть такие творческие люди. Вы, конечно, нас заинтриговали вашими сюрпризами. Мы будем с большим нетерпением ждать, конечно, ожидать их воплощения. Ну, а вам, конечно, пожелаем реализации всех ваших творческих идей и планов. Спасибо вам огромное. Спасибо вам большое, что нас заметили, что нас оценили, что нас пригласили на все проекты. Мы ждем новых приглашений, то есть приглашений, то есть, ну, идей у нас много. Нам иногда хватает ночи, чтобы сорганизоваться. Мы можем не поспать, и утром мы уже где-то, где надо, скажем так, вот, и не с пустыми руками, всегда с подарками, всегда с новыми, Ну, так так как сказать. было на первый раз, когда на Вишневый фестиваль. Да.
что сказали организаторы. Ну, Поздно вы ж пришли. не там, как обычно, Тупо столик. столик. Ну, мы за ночь нарисовали тут эти И все плакаты, все там, тут это. за ночь, И да. пошла ваша И творческая утром, да, деятельность. вот можно сказать, такая уже более, да, такая Расширенная. красочная, такая уже яркая наша жизнь пошла вот с Вишневого фестиваля. Не в этом году, а в прошлом, когда нам, да, так немножко сделали Ну, а замечание, вот эти что уже надо подарки. Более ярче. да? ярче. Вот Вот там эти мы уже вышли, они подарки. были шокированы. Ну, Я да. хочу сказать, что сегодня вы сидите в таком красивом цвете, столько ярких красок, поэтому мы пожелаем, чтобы такие яркие краски сопровождали всю вашу дальнейшую жизнь. Спасибо большое.